Мы сейчас поедем, короче, домой. Кирпичи. Ладно, сейчас. Дашик. Вот, ребятки. Вот эта мама все ставила. Там, кстати, огромный камень. Помнишь, ты мне костюм дарил, Вот такой фиолетовый, красивый. У меня ни одной фотографии нету. Бабушка, дай я что-то тебе покажу. Чипи-чипи-чап. Там зайки, зайки, зайки. Кстати, там очень много травы. Мы там грибы когда-то собирали, ходили. Зайки, зайки. Оля, стой там. Ты видишь, они разбиты. Иди сюда, дядька едет. Егор, встань здесь. Это Русик. Ребята, я Русика. Я Русика 3 года не видела. Я его узнала. Прикинь. Ладно. Уля-уля-уля-у. Уля-уля-уля-у. Уля-уля-уля. Ау.